уважаемые белорусы! Сегодня обзор небольшой печи камина. Производитель российский, Экокамин, Панорама Призма с плитой. Выход здесь диаметр 200. Вот, сзади сделана безопасная стенка из камола и керамогранита с алюминиевыми уголками. Сейчас будет первая растопка. Посмотрим, как она регулируется. Каменная тяга. Вертикальный дымоход с небольшим смещением. Снизу притопочный лист из прочного стекла 8. Много замотован белого цвета. Вот так она вписалась в здешний интерьер. Это второй этаж. Ну что, приступим. Так, ну вот уже у нас после растопки прошло минут 10, не больше, наверное, может 15. Вот, посмотрим, как она регулируется. Тяга очень хорошая, даже с открытой дверкой дым не попадает в помещение в принципе. Вот, смотрим, сейчас все открыто. Это у нас колосниковая. Вот, пламя уменьшается, интенсивность замедлилась. И сейчас еще система чистое стекло. Вот как издалека. Ну и сейчас шиберную заслонку. На задней стенке вторичный дождик, вот видно, через дефлекторы воздух прорывается, языки пламени. Прокалим ее, откроем, уже дымок пошел. Алибегов 12Б, приходите к нам, будем рады видеть у нас в салоне. Подберем и вам печь, топку, дымоход. До встречи!